Давайте сравним китайскую нейросеть DeepSeek и ChatGPT. Но оценивать будем не мы с вами, оценивать их будет Claude. Поехали! Смотрите, я буду проводить эксперимент. Модели использовать в ChatGPT будет O1 модель, в DeepSeek у нас будет модель R1 DeepThink, то есть модель с возможностью логического рассуждения. Значит, оценивать будет Claude, то есть мы сейчас будем задавать вопросы ChatGPT и DeepSeek, и ответы, соответственно, которые будем получать, мы будем импортировать в Claude и задавать Claude вопрос, спрашивать, какая из нейросетей справилась с задачей лучше. Я считаю, что так будет объективнее, потому что если мы сами будем проводить анализ, мы можем дать предпочтение кому-то другому, а не той нейросети, которая, по мнению, например, того же Клода, будет справляться с задачей лучше. Значит, смотрите, все промпты, которые я буду использовать в своих запросах, я буду брать со своего телеграм-канала. Телеграм-канал, где у нас собрано больше 10 тысяч различных промптов для ChatGPT, либо для DeepSeek, либо для Claude, для любого искусственного интеллекта. Плюс есть огромная база знаний, база видео, где вы можете просто посмотреть и полностью разобраться с любой нейросетью для того, чтобы понять, как пользоваться нейросетями для своего бизнеса, для своей личной жизни, для своего фриланса, смотря чем вы занимаетесь. То есть у нас есть огромная база знаний, база данных, база промптов, база таблиц, база чат для общения, где вы можете взаимодействовать с другими участниками и, соответственно, узнавать чуть больше про нейросети. Ссылка на телеграм-канал находится под этим видео. Обязательно перейдите, зарегистрируйтесь, и там будет вся информация о том, как попасть в базу, как получить доступ к этой базе. Значит, смотрите, первый промпт, который мы будем использовать, он промпт для создания контент-плана. Контент-плана, заточенного именно под Reels, либо TikTok, Instagram, неважно, можно эти видео в дальнейшем выгружать и в Shorts без проблем. То есть мы отправляем в ChatGPT 4o данный запрос. Так, я сразу же проверю, чтобы у меня не было включено никаких пользовательских инструкций. Да, никакие пользовательские инструкции у меня не подключены, поэтому я отправляю просто этот запрос в ChatGPT O1, и этот же запрос тут же отправляю непосредственно в DeepSeek версию R1 без функции поиска. И отправляю этот запрос в DeepSeek. Здесь мы можем посмотреть, да, как рассуждает ChatGPT, как рассуждает DeepSeek. Кстати, DeepSeek умел рассуждать несколько дней назад на русском языке, он уже рассуждает, соответственно, на английском языке. Видать, большее количество людей интересуется именно на английском языке. Но смотрите, ChatGPT нам уже составил практически ту самую таблицу с базами данных. DeepSeek же сначала подумал и теперь только начинает, соответственно, создавать таблицу. Claude у нас пока ожидает, мы его сейчас будем использовать. Мы сейчас выгрузим сюда, соответственно, эти две таблицы. Я, наверное, буду делать в виде скриншотов, то есть я создам скриншоты с этими таблицами и дальше их выгружу в Claude. Но предварительно в Claude я задам, то есть смотрите, да, ChatGPT уже справился, давайте, чтобы время не терять, мы не будем читать. И DeepSeek тоже, в принципе, справился с задачей. Мы сейчас эти таблицы, эти ответы мы отправим непосредственно в Claude. Два этих изображения, два этих скриншота, они сейчас подгружаются. И в Claude мы задаем следующий промпт. Это две таблицы контент-плана для создания видеоконтента в Instagram или TikTok, созданные с помощью ChatGPT и DeepSeek. Сделай по каждой из таблиц анализ и расскажи, какие есть преимущества, какие есть недостатки у каждого из контент-планов. Сделай это списком по каждому из ИИ. В финале скажи, какая нейросеть справилась с заданием, на твой взгляд, лучше и почему. То есть мы просим Claude провести такой анализ контент-плана и рассказать о преимуществах и недостатках каждого из контент-планов и выделить, на его взгляд, какой контент-план лучше, какая нейросеть, соответственно, справился с заданием лучше. Значит, смотрите, ChatGPT преимущество. Очень детальная структура с большим количеством категорий, что позволяет охватить множество форматов контента. Хорошая иерархическая организация информации с четким разделением по типам контента. Подробное описание каждого формата с конкретными примерами.
включает широкий спектр контента от образовательного до развлекательного. Недостатки. Может показаться слишком сложным, перегруженным для начинающих. Хотя мы ему нигде не говорили, что мы для начинающих создаем контент. План. Может быть, мы создаем для профессионалов. Структура таблицы несколько запутана из большого количества вложенных категорий. Отсутствуют четкие временные рамки для реализации контент-плана. Нет конкретных метрик успеха для каждого типа контента. Это, кстати, очень важно. И DeepSeek. Преимущество. Более простая, понятная структура с четким разделением на типы контента, конкретные практические рекомендации по реализации каждого пункта включает временные ориентиры, например, за 30 секунд, за 15 минут, содержит дополнительные советы по оптимизации контента, например, использование субтитров, CTA, предоставление готовых примеров хэштегов, конкретные инструменты, меньше охвата формата. По сравнению с ChatGPT некоторые пункты могли бы быть раскрыты более подробно, отсутствие информации о периодичности публикации. На мой взгляд, давайте вывод перейдем. На мой взгляд, DeepSeek справится с задачей лучше по следующим причинам. План более практически ориентированный, легче для реализации. Структура более понятна и логична, включает конкретные временные рамки и метрики. Предоставляет дополнительные практические советы по рекомендации по оптимизации. Несмотря на меньший объем информации, план кажется более реализуемым и менее перегруженным. Хотя ChatGPT предоставил более обширный план, подход DeepSeek более практичен и удобен для реального применения, особенно для тех, кто только начинает работать с видеоконтентом. То есть он нам говорит, что контент-план, созданный с помощью DeepSeek, он более ориентирован на новичков, он проще, он понятнее и, соответственно, его будет нам проще реализовать. Контент-план же от ChatGPT, по мнению DeepSeek, он перегружен, он более сложный, он включает в себя некоторые... Так, стоп, смотрите, CTA содержит дополнительные советы по оптимизации контента, например, CTA, да. Так ли он понял контент-план от DeepSeek и контент-план от ChatGPT? Потому что DeepSeek на самом деле очень сильно похож на ChatGPT. И Клод мог просто тупо запутаться в интерфейсе и сказать, что, например, это контент-план от DeepSeek, потому что у Клода нет доступа в интернет, и он не знает, какой на данный момент у ChatGPT интерфейс. А это, соответственно, он мог подумать, что это у DeepSeek. Так, давай его спросим вот что. Хотя вот логотипы он должен заметить. Я его спросил, ты правильно понял, что контент-план от ChatGPT это снимок экрана такой-то, такой. То есть я ему назвал название этого файла. А второй скриншот это контент-план от DeepSeek. И теперь он, смотрите, что мне пишет. Извините за путаницу, я вижу мою ошибку. На самом деле оба изображения показывают одни и те же названия сервисов в заголовке браузера. И ChatGPT, и DeepSeek, но судя по URL-адресам и интерфейсу, это разные части одного и того же контент-плана, просто показанные в разных окнах, вкладках. Первое изображение ChatGPT.com показывает более длинную развернутую таблицу контент-плана. Второе изображение DeepSeek.com показывает более компактную версию похожей информации. Приношу извинения за неверную информацию. Не могли бы вы уточнить, какой этих скриншотов был создан с помощью ChatGPT, какой с помощью DeepSeek? Это поможет мне провести корректный анализ данных. Смотрите, да, он запутался в нашем запросе. Но давайте мы ему еще раз напомним и, например, скажем, что я ему отправил опять этот скриншот и сказал, что вот это скриншот от ChatGPT. Значит, спасибо за уточнение. Теперь я вижу, что первое изображение действительно ChatGPT, а второй DeepSeek. Давайте проведу корректный анализ. ChatGPT, преимущество, более структурированный подход, преимущество DeepSeek. То есть он опять нам описывает преимущество и опять говорит, что DeepSeek справился с задачей лучше, потому что предположил более практичный реализуемый план. Информация предоставлена более доступно. То есть он не отказался от своего изначального ответа. Да, DeepSeek в этом конкурсе, по мнению Клода, он выигрывает. Давайте перейдем к следующему заданию. Следующее, что я хочу попросить ChatGPT и DeepSeek, это провести для меня эксперимент, то есть провести для меня небольшое исследование. Представь, что ты эксперт по маркетингу в социальных сетях, в частности Instagram. Скажи мне 30 разочарований, 30 желаний, 30 страхов, которые испытывает. Здесь мне необходимо сейчас прописать свою целевую аудиторию, даже вот базово, да, в
качестве целевой аудитории я просто написал, что это предприниматели, блогеры, эксперты, продвигающие в социальных сетях, в частности Instagram. Представь это в табличном формате, где ось X от 1 до 30, а ось Y это разочарование, желание, страхи нашей целевой аудитории. Отправляем все это в чат GPT и отправляем все это в DeepSeek. То же самое, смотрите, он должен мне провести небольшое маркетинговое исследование. Мы можем посмотреть, как думает чат GPT, мы можем посмотреть, как думает, соответственно, DeepSeek. Задача немного уже посложнее, но я думаю, что они сейчас справятся оба с этой задачей. Значит, смотрите, чат GPT начал выполнять задачу, DeepSeek тоже стал выполнять задачу. Значит, смотрите, они оба начинают создавать таблицы. Так, что-то у DeepSeek, конечно, немножко странная таблица. Чат GPT уже с таблицей начал работать. Значит, да, интересный подход, конечно. DeepSeek разбил таблицу, то есть он сделал все не в одной таблице. Он разбил таблицу на части. Чат GPT же, вот смотрите, делает все в одной таблице. И разочарование, желание и страхи нашей целевой аудитории. Маленькое количество лайков и комментариев при больших усилиях, желание иметь высокую вовлеченность и активное сообщество, страх остаться незамеченным в огромном потоке контента. DeepSeek же, смотрите, да, вот он почему-то разделил эту таблицу на 3 части. Я надеюсь, конечно, что сейчас он возьмет все это, совместит. Нет, он создал 3 отдельных таблицы по каждому разделу. Хотя я просил его создать в табличном формате, но не говорил, что это должна быть одна таблица. Хорошо. Чат GPT же создал именно одну таблицу. Ну что, давайте все это отправим опять в Клод и посмотрим, кто справился с заданием лучше. Я вбил в Клод следующий запрос. Я тебе сейчас пришлю 2 скриншота по очереди, созданные с помощью чат GPT и DeepSeek. Сделай по каждому из скриншотов анализ и расскажи, какие есть преимущества, какие недостатки у каждой из нейросети. И подписывай, что это скриншот и ответ от чат GPT. Соответственно, он начал анализировать преимущества, недостатки. Жду второй скриншот. Давайте ему сразу же отправим второй скриншот. Это ответ следующей нейросети DeepSeek. Я ему прислал в виде вот 2 таких скриншотов. Более современная структура ответа. Информация разделена на 3 отдельных таблицы, что улучшает читаемость и навигацию, по мнению ChatGPT. Давайте и в финальчике мы его спросим. В финале, какая нейросеть справилась с заданием, на твой взгляд, лучше? Хотя он, смотрите, здесь уже написал такой небольшой вывод, что ChatGPT предоставил более эмоционально окрашенный и взаимосвязанный ответ, в то время как DeepSeek сделал акцент на технической и бизнес-составляющей. ChatGPT лучше показал психологические аспекты. DeepSeek же практические проблемы и применение решения. Оба подхода имеют свою ценность, и выбор между ними может зависеть от конкретных потребностей пользователя. Но на финальный вопрос, кто из них справился с заданием лучше, он так и не ответил. Но сказал, что, по крайней мере, ChatGPT здесь, наверное, по его взгляду сильнее. Да, смотрите, на мой взгляд, ChatGPT справился с заданием лучше по нескольким ключевым причинам. Ценность подхода, глубина анализа, практическая ценность, удобство использования и универсальность. Это не означает, что ответ DeepSeek плохой. То есть нейросети у нас все толерантные и говорят, что это не значит, что твой ответ плохой. Это значит, что просто другой справился с заданием чуть лучше, чем ты. Он просто более специализированный, технически ориентированный. Однако для решения поставленной задачи создания комплексного обзора разочарований, желаний и страхов предпринимателей подход ChatGPT оказался более эффективным и практически применимым. То есть в этом задании, по мнению Клода, ChatGPT выигрывает. Ну и третье задание, я думаю, что его не стоит связывать с таблицами, но это все та же работа с текстом. Значит, смотрите, какие элементы структуры текста наиболее важны для повышения конверсии в онлайн-продажах. Опиши идеальную структуру продающего поста для социальных сетей. Давайте подпишем, что в частности для Telegram. Как научить искусственный интеллект воспроизводить эту структуру в генерируемых текстах. И давайте отправим этот запрос в DeepSeek. И отправим этот же запрос в чат GPT. И сравним, соответственно, их
ответы. То есть, если говорить простым языком, что мы здесь просим ChatGPT и DeepSeek? Мы их просим создать нам структуру для продающего текста, для того, чтобы мы могли в будущем по этой структуре создавать, например, свои продающие тексты в Telegram, в Instagram, неважно. Можно еще попросить структуру, например, заголовков, либо попросить создать его заголовки на основе каких-либо текстов, либо заголовки для нашей рекламной кампании. Так тоже можно сделать. Но давайте вот попросим его пока сделать так, а дальше уже посмотрим. Если у нас останется время, чтобы не затягивать этот Reels, мы попросим и ChatGPT, и у ChatGPT, видите, возникла какая-то ошибка. У DeepSeek сервис перегружен. Мгм, хорошо. Вот здесь вот и начинаются наши проблемы. Давайте отправим DeepSeek еще раз. У меня вышла сейчас ошибка, причем очень странно. Смотрите, ошибка вышла в ChatGPT и ошибка одновременно вышла в DeepSeek. То есть очень интересно, почему ChatGPT и DeepSeek одновременно выдали ошибку. То есть ChatGPT сказал, что он сейчас не может ответить на вопрос, возникла какая-то ошибка, либо это неполадки с моим интернетом, либо они как-то между собой взаимосвязаны. Это тоже не стоит исключать из внимания. Значит, смотрите, DeepSeek начинает расписывать нам структуру, ChatGPT тоже расписал нам структуру, плюс ChatGPT не только расписал нам структуру и ответил на третий вопрос, как научить искусственный интеллект воспроизводить эту структуру. И выдал нам какие-то итоги. DeepSeek тоже сказал, что как научить и генерировать такие тексты. Дал нам пример промпта, достаточно простой промпт. И, соответственно, тоже нам дал ответ. Давайте оба ответа сейчас отправим в Claude. И уже поставим, не знаю, может быть, финальную точку, кто справился с задачей лучше. Но еще раз, меня напрягло то, что и тот, они зависли в определенном моменте. В Claude я отправляю следующий промпт. Я тебе сейчас пришлю два скриншота по очереди. На скриншотах ответы от ChatGPT и DeepSeek по запросу промпта. И также я ему дал тот запрос промпт, который я давал в ChatGPT и в DeepSeek. И сделай по каждому скриншотов анализ и расскажи, какие есть преимущества, какие недостатки у каждого ответа нейросетей. Сделай это списком по каждому из ИИ. Значит, смотрите, как он ChatGPT проанализировать. Давайте в недостатки. Некоторая избыточность информации в первом разделе, которая может перегрузить читателя. Отсутствие визуального форматирования, например, отступов и выделения для лучшего восприятия структуры. Ну, очень странно, да, здесь, хотя все отступы, все это есть. Ответы от ChatGPT, от DeepSeek, менее детальное описание процесса обучения и по сравнению с ChatGPT отсутствие подробного объяснения каждого элемента структуры, не раскрыты альтернативные модели. Сравнивая ответы обеих нейросетей, ChatGPT дает более академический структурированный подход с глубокой проработкой каждого элемента. DeepSeek предлагает более практичный подход с современными элементами и конкретными примерами. ChatGPT лучше объясняет процесс обучения и DeepSeek лучше учитывает специфику Telegram как платформа. Оба ответа дополняют друг друга и могут быть использованы в комбинации для достижения максимального результата. Но мы все же попросим его, какая нейросеть справилась с заданием, на твой взгляд, лучше и почему. На мой взгляд, с заданием лучше справился DeepSeek. Вот ключевые причины. Ответ более ориентирован на реальное применение в Telegram. Использованы конкретные примеры. Учтена специфика платформы. Современный подход. Структура учитывает актуальные тренды онлайн-продаж. Информация предоставлена более компактно и структурирована. Методология обучения предложен более практичный подход к обучению через анализ реальных постов. Включен элемент АБ-тестирования для валидации результатов. Акцент на конкретику и запрет на вводу в текстах. Хотя ChatGPT предоставил более детальный академический ответ, для практического применения в контексте продающих постов в Telegram подходит DeepSeek, оказался более эффективным и применимым в реальных условиях. Вот как-то так, ребят, смотрите, по нашим тестам, ну, достаточно простым, наверное, шаблонным тестам, по достаточно простым промптам, которые я, например, использую очень часто в своей жизни для того, чтобы создавать продающие тексты, создавать контент-план, создавать идеи для контента. Соответственно, по всем этим параметрам Claude сказал, что бесплатный DeepSeek
намного, ну не намного, но справляется с заданием не хуже, а где-то даже лучше. То есть в 2 тестах он сказал, что задание с заданием DeepSeek справился лучше. Он, соответственно, выигрывает платный чат GPT. Что будут делать ребята из OpenAI? Понижать цену подписки, добавлять какие-то новые функции. Об этом мы, думаю, что скоро узнаем. Я надеюсь, что это видео было вам полезно. Обязательно поставьте «Мне нравится» под этим видео. С вами был Гризуевич. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на телеграм-канал. Все промпты можно использовать как для чат GPT, так и для DeepSeek, так и для Клода. Пока!